На аверсе помещен портрет Айры Аллена. Он показан как основатель Вермонта. Монета продавалась как сувенир юбилейных торжеств. Особенность этой монеты – высокий рельеф. Поэтому портрет на монете воспринимается как знак памяти о раннем государственном строительстве. Уважаемые зрители, вновь приветствуем вас на канале «Заметки нумизмата». И мы продолжаем рассказ о ранних юбилейных коммеморативах США. Сегодня речь пойдет о памятной монете номиналом 50 центов, посвященной 150-летию независимости Вермонта и основанию этого штата. Хал был выпущен в 1927 году. Поводом стало 150-летие событий 1777 года, когда Вермонт провозгласил себя независимой республикой, еще до окончательного вхождения в состав Соединенных Штатов. Исторический центр выпуска – фигуры Айры Аллена, одного из основателей Вермонта и представителя знаменитой семьи Алленов. В американской памяти Вермонт связан с движением Green Mountain Boys, борьбой на северо-востоке страны и особым духом местной независимости. Дизайн монеты выполнил скульптор Чарльз Кек. Он уже был известен нумизматом как автор золотого доллара Панамо-Тихоокеанской выставки 1915 года. Вермонтский полудоллар считается одним из самых рельефных выпусков среди ранних коммеморативов США. На аверсе помещен портрет Айры Аллена. Он показан как основатель Вермонта, а надписи подчеркивают его роль в истории штата. Портрет выполнен в строгой скульптурной манере, без лишней декоративности. Реверс изображает катамаунта, дикую кошку, связанную с символикой Green Mountain Boys. Животное показано стоящим на скале, что делает композицию энергичной и немного суровой. Для американской памятной монеты этот необычный и очень региональный образ. Монета продавалась как сувенир юбилейных торжеств. Она была рассчитана прежде всего на жителей штата, коллекционеров и тех, кто интересовался историей американской революции. Тираж составил 28 142 экземпляра, отчеканенных на монетном дворе Филадельфии. Монеты не имеют знака монетного двора. В эту цифру включены экземпляры, связанные с обязательной проверкой и пробирными процедурами. На момент выпуска директором монетного двора США был Роберт Джи Грант. Художественным автором обеих сторон монеты был Чарльз Кек. И именно его имя является ключевым для правильного описания выпуска. Особенность этой монеты – высокий рельеф. С одной стороны, он придает монете скульптурную выразительность. С другой, делает состояние высоких точек особенно важным при оценке сохранности. На хорошо сохранившихся экземплярах рельеф выглядит особенно эффектно. В отличие от некоторых спорных коммеморативов 1930-х годов, выпуск Вермонта воспринимается как честная, региональная, памятная монета с ясной исторической темой. Он не перегружен аллегориями и не выглядит искусственно придуманным. Вермонтский выпуск также интересен своим региональным характером. В отличие от монет, посвященных национальным выставкам или крупным политическим датам, он рассказывает о небольшом штате, который в американской истории имел собственный путь и сильную традицию самостоятельности. Образ Айры Аллена был выбран не случайно. Он символизировал не только конкретного человека, но и поколение деятелей, которые участвовали в формировании северо-восточных территорий США. Поэтому портрет на монете воспринимается как знак памяти о раннем государственном строительстве. Катамаунт на реверсе делает монету особенно запоминающейся. На ранних коммеморативных полудолларах США животные встречаются нечасто, а здесь зверь стал полноценным историческим символом, связанным с прозвищем и боевым духом Green Mountain Boys. Среди коллекционеров этот выпуск обычно не считается сверхредким, но качественные экземпляры с привлекательной поверхностью и без сильных контактов на высоких точках рельефа востребованы. Особенно ценится сочетание ровного серебряного блеска и полного прочекана деталей. Монета хорошо подходит для типовой коллекции классических коммеморативов США.
У нее понятная историческая тема, 1 год выпуска, 1 монетный двор и отсутствует сложность с множеством разновидностей по датам и знакам дворов. На этом у нас все. До новых встреч, друзья! Буду рад видеть вас на нашем канале.